Так, место под палаткой подтоптал, там будет палатка, вот импровизированный проход. Костровище, а здесь надо разгрести место под костер, развести огонь, начать готовить. Огонь на стоянках разводится первым. Вы пришли на стоянку первым делом, подготовили место под палатку. Если вы на лыжах утоптали лыжами, оставили его пока и занимайтесь приготовлением огня. Потому что огонь — это жизнь, свет. Огонь — это здорово. Приступаем к работам. Так, тросик для костра повесили. Вот он. Место под костер определено. Сейчас здесь запалим огонь и обустроим себе кухню. Заготовить-то еды надо. Кто работал, кто устал, кто гулял, соответственно. Надо поесть. Ну и чайку горяченько. Немножко. Я уже говорил, что костер нам не для ночевки нужен, а для приготовления. Вот я думаю, вот этого сучка толстого мне вполне хватит и обогреться, и приготовить еду. Потому что более какие-то больше работы по пилежке. Может там вот вершинку какую-нибудь спилю или сучков еще напилю. Ни времени, ни сил делать нету. Отличная елочка. Так, это отменяется. Сейчас эта елочка, она все равно сухая. Вот ее нам точно хватит. Нравится. Даже брошенный в снег виден, да? Так, елочка завалил. Получил ценнейшую вещь в виде сучочков тонких. Сейчас покажу, почему она ценнейшая. И стволик мне пригодится для дров. Продолжаем. Почему ценнейшая? Потому что это растопка. Сейчас я ее растоплю. И здесь будет хороший костер с этого получится. Вот лучше это растопки. По крайней мере, я точно не знаю. Не видел никогда лучше. Вот о чем речь. То есть я растапливаю эту вязочку. И потом пойдет оно уже в костер. Первый пал пошел. Костер мы запалили. Сейчас есть время попилить дровец. Сейчас попилю, сложу уже нормальный огонь и пойду ставить палатку. Так, ну что ж, костер у меня есть. Пора подумать о доме. Палатку пора ставить. Прежде чем ставить палатку, чайничек себе сейчас поставлю, вскипячу чайку. Посуда у меня все та же, кто знает, кто меня смотрит, татонка, нержавеечка. Мне очень сильно она нравится. Водичку приходится с собой носить. Я помню, конечно, благословенные времена, когда мы тут в речке воду брали, но сейчас времена другие. Чайничек клевый. Помните, я даже, кто смотрит на Монблане, из него чай пил. Под Монбланом. Я и Монблан. Так, повешу-ка я сейчас сготовиться чайку. А пока палатку поставлю.